лица студентов хотелось бы сказать слова благодарности за то, что мы имеем возможность жить и учиться в этом прекрасном городе, наблюдать и наслаждаться всеми его красотами. Для меня это тоже личный праздник, хоть и грустный. Мой прадед погиб, освобождая блокадный Ленинград. Спасибо вам. Мы сделаем все, чтобы оправдать ваши надежды. С праздником!